С трепетом беру кусочек хлеба, благоговея пью глоток вина, как будто прикасаюсь сердцем к небу и верю, что я Господу нужна. Он за меня пошел на крест кровавый, Он на Голгофе умер за меня. Своею кровью приобрел мне право стать дочерью небесного царя. Бог вечный возлюбил меня такую, какую нынче стыдно вспоминать. Омыл грехи своею кровью и подарил мне с неба благодать. О, не забыть мне никогда, какой ценою меня от ада Бог освободил, покрыл мои грехи своей любовью, жизнь вечную мне Божий Сын купил, а сам за жизнь свою не торговался, все муки добровольно принял за меня. Он в руки палачей своих отдался, чтоб вынуть мою душу из огня. Чтоб не меня с позором оплевали, чтоб плоть мою не рвали на куски, чтобы на крест позорный не отдали, чтоб я не умирала от тоски. Он положил на крест свои ладони, Он дал себя солдатам истязать, чтобы избавить дух мой от агоний. Он захотел мне жизнь свою отдать. Сын Божий сделал грешницу святою. Из рук пронзенных я спасение взяла. Такой цены, конечно, я не стою, но его смерть мне жизнь приобрела. Сегодня смерть Господню возвещая, благоговея перед ним стою, кусочек его тела принимаю, глоток его крови с любовью пью. И не боюсь ни смерти и ни ада. Для вечной жизни Бог меня купил. Я дочь его, и я безмерно рада, что ни за что меня он возлюбил. Аминь.